très giboyeux parce qu'il adorait la chasse. Там было очень много лесов с большим количеством дичи. Et Король очень любил охоту. il a complété une structure médiévale avec une merveilleuse renaissance. И тоже структура была замка сначала такая средневековая, и, естественно, он претерпел возрожденческие изменения. Прорезаны были окна, устроены луковные вот эти на крыше. Le dessin du château est attribué, mais sans certitude, à Léonard de Vinci ou Domenico da Cortona. Считается, что при постройке работали либо Леонардо да Винчи или де Картона, неизвестно точно кто. Alors, quelques siècles après, Louis XIV a entrepris d'assécher la zone marécageuse. Через некоторое время Людовик XIV, ставший королем Франции, занялся судьбой Шамбора, осушил болото вокруг. Et de donner au château un cadre paysager digne de son architecture. И решил, что архитектура прекрасна, но садов не хватает, он любил сады, и вокруг Шамбора были сделаны тоже регулярные сады. Vous voyez là aussi, il y a une grande perspective. Вы здесь видите тоже длинную перспективу классическую уже для нашего глаза. Et des jardins avaient été créés par Jules Hardouin-Mansart. И сады, которые были сделаны Жюлем Андруэном Мансаром. Et cette perspective fait 4 km de long. И здесь перспектива 4 километра. Pendant la Révolution française, là vous voyez le célèbre escalier à double hélice. Знаменитая лестница в Шамборе с двумя проходами вниз и вверх. Et pendant la Révolution française, une partie du mobilier a été vendue et quelque temps après, pendant la Seconde Guerre mondiale, les œuvres d'art des collections du Louvre et de Compiègne ont été transférées au château de Chambord. Французская революция опустошила замок, но после Второй мировой войны некоторые коллекции из Лувра и из Компьеня были перенесены в Шамбор. De nos jours, сейчас le château ouvert au public замок является одним из самых посещаемых во Франции в долине Луары. Accueille plus de 700 000 visiteurs. Его средняя посещаемость больше 700 тысяч посетителей в год. En 2016, donc très récemment, в 2016 году, après de nombreuses fouilles archéologiques et des études, различные раскопки, исследования, a été décidé la restitution des jardins à la française et la grande perspective. Сделать ту перспективу, которую вы вот сейчас видите на фотографии и на нескольких предыдущих, и сделать настоящие регулярные портеры. Parce que l'idée était de montrer aux visiteurs, une composition très importante, combinant la nature sauvage. Идея была, чтобы показать вот красоту этого архитектурного ансамбля, которая состоит и из садов, и из окружающих лесов и всего рельефа, то, что вы здесь видите. La nature très soignée, qui est le jardin. Природа, подчиненная рукой человека. Et tout cela afin de mettre en valeur une architecture très exceptionnelle. И, конечно, в данном случае вы видите, что сад служит оправой для драгоценного камня, который является сам замок. Donc maintenant, le jardin s'étend au pied du château. Вот такая перспектива видна с башен замка. Et il est la transition entre le château et la forêt. И вы видите, что он проявляется с такой своего рода обрамлением и выходом к естественной природе, к лесу, который является богатством усадьбы Шамбор. Et cette restitution a été possible grâce, bien sûr, aux autorités nationales et régionales françaises. Замок принадлежит региону центра, но c'est le centre national historique, non? Comment? L'appartenance, c'est le CNP, c'est ça, centre? Oui, mais ceux qui ont donné de l'argent, c'est la région et la culture. culture. Замок принадлежит государственному центру исторических памятников, он является жемчужиной области центра, которые все финансировали эти гигантские работы. Et puis il y a eu des sponsors et un grand donateur américain très amoureux de la France. Были также и частные спонсоры, и большой очень помощью был американец. Et donc je termine sur cette image. И это последняя фотография, которую я вам показываю. En disant que nous l'avons vu en permanence dans cette histoire des jardins. Что я вам хочу ей сказать? L'amour des jardins, ou l'amour tout court, est toujours derrière la création de tous les jardins. И в поддержании и в создании садов всегда
заложена любовь. Et c'est pour ça que nous avons tellement de beaux jardins en France. И вы знаете, что любовь это с Францией всегда часто связанное слово, поэтому у нас так много садов.